Здравствуйте, мои девочки, здравствуйте, мои хорошие. Хочу сделать расклад, посмотреть, что случится в вашей жизни в ближайшие дни, буквально неделя, на 5 дней. Вот так вот посмотрим, что нам скажут карты. Так, покажите, расскажите всю правду. Так, девочки, посмотрим, что нас ждет. Так. Так, девочки, кто у нас одинокий? Вас ждет мужчина. Вы встретите какого-то мужчину. Может быть, будет издалека. Может быть, сейчас находитесь на расстоянии с этим мужчиной. Может быть, вы его знаете, но вы сейчас на расстоянии. А может быть, мужчина, вы его знаете уже, этого мужчину, он вам как хороший друг. Но я думаю, нужно к нему присмотреться. Так, посмотрим. Состоятельный мужчина, то есть мужчина уже состоялся. Это не студент, девочки, не молодой человек. Мужчина уже в возрасте, в годах, который знает жизнь уже, да. Это будут какие-то новые отношения, совсем новые. То есть, либо новое знакомство, чистые отношения, да, лилия — это чистые отношения, то есть без всякой лжи. Так, девочки, я вам хочу сказать, что этот мужчина будет открыт к вам сердцем и душой, и вы к нему как-то будете более расположены. Этот мужчина захочет создать с вами семью, девочки. Здесь вижу хорошо. Звезды. Может быть, будет какая-то встреча в темное время суток, потому что звезды, и это, знаете, как что-то неизведанное, что-то новое, что-то совсем другое. Да будет так. Спасибо вам всем. Люблю. Подписывайтесь, ставьте лайки. Пока-пока.